Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви на каналі Life, і Я зараз на зв'язку з нашим експертом, ясновидцем Валерієм Шатиловичем. Добрий день, добрий день, дякую за запрошення. Хочемо сьогодні обговорити таку, знаєте, е, такі дві події. Всі вони пов'язані зі спортом. Дві важливі персони для України: це боксер Олександр Усик і футболіст е, Михайло Мудрик. Давайте почнемо з боксера. Що ви можете сказати про Олександра Усика, його портрет, от яка в нього місія у житті? Ну От я держу портрет, який ви прислали. Значит, он родился 17 января 1987 года. Вы знаете, вот первое, что я вижу о нем, что это очень эм, человек, который имеет хороший такой психологический стержень. Он уверенный в себе, и у него есть вот какая-то внутренняя психологическая опора. Стрессоустойчивый человек. Это видно по ауре, которая есть около его головы. Значит, вот около его головы видна такая голубая дымка. Это говорит о том, что его мозг очень хорошо работает, что он образованный интеллектуальный человек. Как бы это даже не столько про его знания говорит, сколько про ну, сам мозг, что мозг хороший, да, мозг способный очень. И это также может говорить о том, что с этим человеком работают высшие силы, потому что голубой цвет он всегда является символом Бога, символом какого-то вмешательства свыше. Вот. поэтому я не исключаю, что он как бы посещает какого-то биоэнерготерапевта или целителя, кто как бы помогает ему налаживает его здоровье, потому что как правило все-таки ну 87 год люди это уже взрослый человек, у них уже голова таким голубым цветом не светится. Она светится так у младенцев и ну, у людей, с которыми работают целители. Вот. Что еще можно о нем сказать? Какая его миссия уже течь? Ему было. А, а передбачено долго, и что он мог стать спортсменом и заниматься вот такие важливі позиции в жизни Украины и свету. Вы знаете, вообще-то нет. Я бы не сказал, что вот у него прописано быть именно спортсменом. У него прописано быть лидером, быть сильным человеком, вот как бы быть на виду, быть впереди. И это не публичность такая как публичность актера или публичность э, там артиста, а именно человека, который, знаете, добивается чего-то, который ведет борьбу. То есть, в принципе, он мог стать бы публи... э, ну, хорошим, сильным и политиком, и военным. Вот. Э, все эти направления, они были бы ему по судьбе. Хотя я вижу, сам по себе он человек скромный, и он не любит быть на виду. Но как бы внутренность его, его судьба, она его тянет. И поэтому он никогда не будет на второй роли. У него никогда второго уровня не будет. Вице, вот эта приставка вице, это не его. Как бы судьба всегда будет его ставить первым. Даже если, например, мы говорим про спорт, это возраст, да, с возрастом спортсмены уже становятся э, не таким успешным, да, где-то может проигрывать. Это не его случай. Он все равно будет победителем. Да, чем можливо то, что, например, после закинчения своей спортивной карьеры усок захочет пойти в политичное жить. Чубачет и ви Я вижу, что ему предлагают это. Вот просто слышу, что кто-то ему говорит, что давай, сделаем, пойдешь. Но я не вижу у него желания идти в политику. То есть есть возможности в его окружении, но желания нету. Я думаю, что он скорее выберет себе деятельность по типу создания благотворительного фонда или, допустим, тогда не политики, а идти в спорт. Ну вот как есть, да, министры. Есть там какие-то управители, которые занимаются спортом. Вот в такой роли я его вижу. Но именно там, что он пойдет по пути вот кличка, да, и там станет, предположим, мэром, этого у него нет. Есть угу. еще одно такое нагальне питание, мне кажется, за которым все слідкують и фанаты спорту, и не только фанаты спорту. В травне наш Александр Усик, наш боксер, перемиг британского боксера Тайсона Фьюи. И... І... Зараз, 21 грудня, у суботу буде бій, двобій, реванш а, цих боксерів. Скажіть, хто ж все ж таки переможе, чи вдасться Олександру Усику знову перемогти свого супротивника? Ну, я бачу, що йому дійсно складно, очень сложно буде в этом бою, і йому треба потім довго відновлюватися. Тобто це великий удар його здоров'ю. Но все-таки я вижу, что его рука поднимается вверх. То есть я думаю, что выиграет именно он. Самый усик. Да. Эм, как бы аплодирует ему? Зараз просто ходить ще багато дуже чуток в інтернеті про те, що наскільки всі люди почали слідкувати за цим двобоєм, за цим, як його ще називають, реваншем 21-го сторіччя, про те, що а, цей двобій вже став, знаєте, не просто поєдинком боксерів, а от справжнім таким шоу, а, справжнім видовищем, і на ньому дуже багато заробляють кошти. І кажуть, що, можливо, Тайсон Ф'юрі переможе у цьому двобої, аби був ще третій бій. Як ви думаєте, чи буде третій? этих двух боксерів чи все знову перемогою усика. Ну, то, что вы сказали, это правда. Мне пришло, что да, это так. Но будет ли снова, будет ли третий бой? Пока я как-то не вижу. Я думаю, что все-таки он победит. Скажіть, а якою тоді буде реакція Тайсона Ф'юрі, якщо він два рази поступиться українському боксеру? Давайте я найду тоді його фотографію, тому що я в ці дела не вникаю. Даже не знаю, как он выглядит. Так, а он 88-го года, ему 36 лет. Тайсон Фьюри. Да, вы знаете, я вижу, что это все-таки как пиар-ход уже определенный. Проиграет ли он? Ну, скажем так, большая вероятность того, что проиграет. Будем так говорить, что все-таки сил и перспектив победить больше у Усика. Ну, если, конечно, мы допускаем тот вариант, что в последний момент могут там поставить, <как> да, и сделать все-таки этот еще третий бой. Но больше у меня вот ощущение, что его не будет, потому что победит снова Усик. А що ви можете сказати про Тайсона Ф'юрі? Який він? Тому що в інтернеті дуже багато ходить і мемів і е, приколів разом з ним. Е, що ви можете сказати, подивлячись на його ауру? давайте. Я посмотрю. його. Ну, У этого человека є больші покровителі, однозначно. Он, знаете, как является таким представителем какой-то организации, которая его вот сейчас толкнула. У него он такой человек более строгий, более грубый, более такой менее воспитанный, скажем, в жизни. нравственно, он пониже будет, чем Усик. А как он относится до нашего боксера, до Александра Усика? Ну, у него, конечно, большая уверенность в своей победе, я вижу. И он, ну, я бы не сказал, что он прям так его ненавидит, нет. Что есть какая-то злость, я не вижу. Все-таки спортсмены по-другому относятся к этому. Ну, это просто его работа. Но я вижу, что в будущем этот человек будет очень сильно болеть. Вот. Почему-то я вижу, что трясутся руки. Вот. Я думаю, что ему будет не здоровиться очень. Это когда может произойти? И что саме за хвороба может быть? Ну, ему 36 шесть. Это где-то ближе к годам 45. Ну, скорее всего, это какие-то проблемы с нервной системой и с мозгом. Это может быть и Паркинсон, предположим. Почему-то я вижу, что у него трясутся руки. Дякую, Валерій, давайте ще повернемося до нашого українського боксера. Скажіть, як довго Олександр Русик буде продовжувати свою спортивну кар'єру? Чи бачите ви її закінчення? Он уже поставив себе точку, як да, как би бы конець кар'єри. Поэтому я думаю, що он закончить. Это получается сейчас сколько ему лет? Ему 37 лет. Ну, я думаю, что после 40 его карьера будет прекращена. 40, ну, может быть, еще 41-42. Это, знаете, какой-то такой особенный случай будет, какой-то бой. Но вообще-то как бы уже активность ее не будет. Он перейдет больше, вот як я вижу, організація. Он буде займатися вот, какая-то большая більша організація, як фонд у нього. І давайте ще поговоримо про такого українського спортсмена і футболіста Михайла Мутрика. Він відомий український футболіст. Яким можете зробити про нього портрет? Яка він людина? Так, значит, это ему 23 года. мудрый ну, Михаил Петрович. Ну, у него большие амбиции, большие цели, и в данный момент хорошее, крепкое здоровье. Хотя я вижу, что он принимает какие-то препараты, какое-то лечение, От. І це, звісно, може его його А Скажіть, Валерія, якраз зараз ЗМІ просто гудить про те, що спалахнув нещодавно скандал, його підозрюють нашого українського спортсмена у вживанні допінгу. Скажіть, чи правда це, що Михайло Мудрик щось вживав насправді, щось, якийсь допінг, якісь домішки? Ну, розумієте, я бачу, що він щось п'є. Вот. Но как бы, что считается допингом и как отличить этот допинг от, допустим, биодобавок да, или каких-то витаминов? Я же не могу поясновить, не отличить. Я вижу, что он что-то пил. Да. Скорее всего, это правда. А че, бачите вы, кто-то намагается что-то его карьеру, или нет? Как такового уничтожения, чтобы вот у него были враги, ну я бы не сказал. Я этого не вижу. Причем он будет очень известным еще несколько лет, где-то к 30 годам. Э, возможно, у него будет переезд. Мне кажется, его могут выкупить, да, как игрока. І він буде е, вже, як би, не Україну представляти, а іншу страну. Ну, наскільки мені відомо, він вже грає за іншу е, команду і в іншій державі. Ага, як, е, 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 это за, за другу страну, получается, так? Да? Ну, в Челсі. Я знаю, що він е, його викупив футбольний клуб, і він грав в, Чел... в Челсі. Ну, вот, скорее всего, к 30 годам его еще кто-то выкупит. Вот. И, потому что я вижу, что, как бы, вот вы сказали, украинский футболист. Вот сейчас это есть, это предложение в воздухе. А потом я вижу, спустя какое-то время, футболист остается, а украинский зачеркивается. То есть, как бы, ну, не будут его ассоциировать уже с Украиной. У нього кар'єра піде далі. Ну, те, що кар'єра в нього піде далі, це класно, але те, що його не будуть асоціювати з Україною, це дуже погано. Це ну, естественний процес. Да. І хочеться задати ще таке поставити таке питання. Йому дуже багато приписують романів. Він молодий, красивий футболіст, і в інтернеті розгоряється дуже багато чуток, з ким все ж таки зустрічається Михайло Мудрик. Ми можемо глянути, чи вільне зараз його серце? Ні, я бачу, ну це ж не тільки серце. Да? Скажімо, здесь є дівчина, і в серці, в голові, і в тілі во всіх місцях. Где нужно. В принципе, это неплохие отношения. Причем, я вижу, что девушка это тоже попадает под камеры. Вот. А вы можете описать девушку Михаила Модрика? Ну, она чем-то похожа на вас. На меня? Да, чем-то похожа на... Это не я это не вы, да, но э, вот чем-то похоже. Я думаю, что мы скоро все узнаем, кто это. Она в камере. Я вижу тоже, она в камере, они а где-то засветятся вдвоем. Скажите, а я еще бачила такие чутки в интернете про то, что... Одна блогерка-инфлюенсерка Дарья Квиткова, вона Ну, Їй пов'язували дуже багато чуток і пліток про те, що вона зустрічається з Михайлом Мудриком, або в них якісь теплі стосунки. Ми не можемо глянути. Що... Це Скоріше всього Це вона? Зкорівськової це вона? тена, тому що я теж бачу блондинку, тільки немножко длиннее волос, ніж у вас. Я бачу їх рядом. Так, mm -hmm. да, я думаю, що. Она. Дякую вам, Валерій, за такий прогноз, за такі передбачення наших спортивних відомих українських представників. Дякую вам за цей випуск. Побачимося у наступних. Гарного дня. Дякую.